Братья и сестры, Спасибо вас, Господи. во имя Отца и Сына и Святого Духа. Как вы знаете, по традиции нашего храма, проповедь, которая совершается после молебна, она обычно бывает посвящена святым, которые воспоминаются всем православным миром и церковью в этот день. Но также и вы знаете, что сейчас Великий Пост, и уже целая неделя Великого Поста у нас с вами осталась за плечами. Поэтому было бы вполне естественным в житиях святых усмотреть что-то, что помогло бы на нашем постническом пути, нашем постном труде. Некоторые могут подумать, что жития, например, преподобных, которые отличались глубоким постом на протяжении всей своей жизни, они могут нам помочь. Но я хочу сказать, что не только жития преподобных могут нам что-то помочь, подсказать, укрепить в чем-то, но и жития абсолютно всех святых, особенно даже тех, которые, может быть, в своей жизни непосредственного поста вроде бы и не являли. Но их житие, например, великомучеников и их подвиги тоже во многом нас могут научить. И вот сегодня я хотел бы вспомнить житие святого великомученика Федора Стратилата, память которого церковь сегодня молитвенно воспоминает. Святой великомученик Федор Стратилат родился на рубеже третьего и 4 веков в городе Евхаид. Он с детства был воспитан в православной вере своими благочестивыми родителями. С юности он стремился познавать все больше о христианской вере, стремился изучать священное писание, стремился руководствоваться духовно советами праведных людей, а также священников. И с молодости среди христиан того города, в котором он жил, он имел о себе такое мнение, что среди людей мнение, что он наиболее образованный в христианском благочестии и опытный в христианском благочестии. Многие, даже к нему, молодому тогда, а приходили за советом духовным. С юности он поступил на воинскую службу. Он отличался многими ратными подвигами и в боях, а также был даже один случай, который не остался незамеченным даже среди язычников. Возле города Евхаид в одной расщелине появился какой-то непонятный змей, который нападал на людей и животных и убивал их своим ядом. И вот было несколько смельчаков, которые старались умертвить этого змея, но сами были этим змеем умершлены. И вот, вооружившись мечом и молитвой, выступил против этого змея тогда еще молодой воин Феодор. И с помощью Божьей одолел этого змея. Слух о том, что произошло, дошел даже до императора. И император издал повеление назначить святого Федора стратилатом в город Гераклион. Стратилат это воинское звание, наподобие военачальника. И вот когда услышал Федор о том, что он посылается в должности стратилата в этот город, он еще более возрадовался, потому что видел в этом промысел Божий так как сможет не только исполнять свое воинское служение как должно, но еще и он хотел совместить свою должность с евангельским благовестием, чтобы еще более жителей этого города Гераклион обратить в христианство. И точно так произошло в скорости после того, как поступил на службу в этот город святой Феодор, многие горожане, жители этого города, приняли христианскую веру и стали христианами. Но вот император Ликиний воздвизают против христианской церкви жесточайшее гонение. Особенно император свой гнев направил против тех христиан, которые отличались глубокой мудростью и опытом. Потому что император язычник видел именно в таких христианах основную угрозу уже тогда умирающему язычеству. И вот когда он услышал о том, что стратилат, города Гераклион, то есть Феодор является христианином, он направил Феодору письмо, в котором его прямо спрашивал, христианин ты или нет? Или если ты язычник, придерживайся нашей традиционной языческой веры и религии, то принеси жертву идолам и опровергни слухи, которые ходят о тебе, что будто бы ты христианин. Федор ответил императору в своем письме следующим образом. Он сказал, что он готов принести жертву языческим идолам, но он очень хотел бы, чтобы для этого приехал сам император. И вот тогда в торжественной обстановке они вместе в присутствии всех горожан принесут жертву языческим идолам. Принял это письмо и приглашение император Ликиний, и вот в скорости он направился в город Гераклион. Для того, чтобы якобы в торжественной обстановке принести жертвоприношение идолам, Федор приказал собрать всех золотых и серебряных идолов, которые были в том городе, в своем доме. И когда все идолы были снесены, то ночью Федор разбил всех идолов, а куски золотые и серебряные раздал нищим. То есть можно так сказать, что в прямом смысле слова, в буквальном смысле, на обломках язычества утвердилось христианское милосердие. Когда приехал император Ликиний в этот город и узнал о том, что произошло, он очень естественно разгневался и предал Федора страшнейшим истязаниям и пыткам. Я не буду сейчас их описывать, это займет много времени. Я скажу лишь одно, что в конце всего император Ликиний приказал Федора распять, так же, чтобы Федор окончил свои дни так же, как окончил свою земную жизнь. Бог, в которого верил святой мученик Федор. И вот мученик Федор, когда уже умирал на кресте, а рядом с ним неотступно был его слуга, святой Уар, который с трудом э, буквально мог от ужаса увиденных мучений записывать все то, что делали с мучеником Федором. Так вот, Уар записал те последние слова и молитву, которые возносил с креста святой мученик Федор. Эта молитва очень трогательная, я даже ее выписал из жития святых и хотел бы сейчас вам прочитать. Федор молился так. «Господи, ранее Ты говорил мне, что со мною пребываешь всегда. Не оставь меня и теперь. Дикие звери терзали меня и разрывали в клочья за имя Твое. Исторнуты зеницы из глазниц моих, Плоть моя в ранах распадается, уязвлено лице, сокрушены зубы, одни только голые кости на кресте висят. Помяни меня, Господи, претерпевшего железо, огонь, гвозди и крест за светлое имя Твое. Прими дух мой, так как покидает плоть мою жизнь. Вот такая вот молитва святого мученика Федора была. Но Господь захотел, чтобы даже своей смертью Федор многих обратил в христианство, многим указал путь спасения и путь ко Христу. И вот Федор, чувствуя, что умирает, но никак не мог умереть на кресте. И вот наступила ночь. И ночью Господь явил чудо. Раны святого великомученика Федора чудесным образом исцелились, и сам мученик Федор сошел с креста. А те войны, которые охраняли в этот момент крест, они, пораженные увиденным чудом, принесли искреннее покаяние и возжелали тут же креститься. И святой мученик Федор их крестил. Когда утром Ликиний узнал о том, что произошло, он не вразумился, потому что. Дикая неистовая злоба жила в его сердце по отношению к христианской церкви. И он повелел казнить Федора через усечение мечом, то есть, чтобы ему отрубили голову. Когда воины и народ, горожане узнали о том, что Федор снова осужден на казнь, они хотели даже поднять бунт, восстание против императора, но понимая, что прольется очень много крови, Федор остановил их, говоря, что не делайте ничего против императора. Потому что разве не помните вы, как Господь наш, умирая на кресте, удерживал ангелов, чтобы они не учинили отмщение справедливое жестокому человеческому роду. И вот с такими словами он отправился на плаху. Когда он направлялся на место казни, все те больные, болящие, которые прикасались к Федору, исцелялись. И когда Федор уже восходил на плах, он попросил своего слугу Уара, чтобы тот запомнил и записал день кончины святого мученика Федора, а это сегодняшний день, по старому стилю 8 февраля, и чтобы похоронил его тело в его родном городе Евхаитах. И произнеся слово «Аминь», он преклонил голову под усечение мечом. Вот так вот окончилась жизнь святого мученика Федора. Но спросят некоторые, а в чем же здесь Польза для нашего поста. В чем назидание? А назидание в том, братья и сестры, что пост христианский это не просто воздержание от пищи какой-то скромной. Те, кто так считают, считают очень примитивно. А пост это прежде всего то время, когда мы искренне подтверждаем и Богу, и окружающим, и даже самим себе, и даже сатане являем что не плоть наша руководит духом, но наоборот, дух наш господствует над нашей плотью. И поэтому после это время, когда мы сознательно и добровольно в чем-то идем на ущемление себя, своих плоских целей, интересов, прихотей, и претерпевая некоторые, может быть, малые неудобства, Малое, потому что они несравнимы с теми страданиями, которые претерпевал мученик Федор. Но все-таки мы тоже в нашем посте являем, что Дух наш торжествует над плотью. И как святой мученик Федор искренне пошел добровольно и сознательно на страдания и мучения ради обращения многих к вере, так же и истинно постящийся христианин должен стремиться к тому, чтобы этот пост принес пользу не только ему лично но и всем окружающим людям. Чтобы, видя умножающиеся добродетели в сердце этого христианина, люди также стремились ко Христу и к евангельскому свету. Вот в этом заключается суть христианского поста. Поэтому свят, э, святитель Иоанн Златоуст говорит по этому поводу такими словами, что и гонение, и скорби, и даже телесная земная теснота обстоятельств не должны в нас вызывать смущение, но даже наоборот должны возгревать в нас радость искреннюю. Потому что именно таким образом, по слову святителя Иоанна Златоуста, мы сообразуемся самому Христу. То есть Он живет своей благодатью в нас. Вот этому научает нас сегодня Церковь. Сегодняшнее воскресенье в церковном календаре называется воскресеньем торжества православия. Впереди еще, в принципе, долгое время поста. И вот искренне надо просить Бога о укреплении сил и заботиться нам самим о том, чтобы православие через пост и в нашем сердце укрепилось и утвердилось. Потому что православие это не черные платочки и поклоны с утра до вечера, как некоторые думают. А православие это тогда, когда Господь наш Иисус Христос живет в нашем сердце и в нашей душе и творит свои великие благодеяния просто нашими руками. Аминь. Спасибо вас, Господи. А теперь, братья и сестры, давайте на заупокойной лети помолимся о своих усопших, родных и близких.